Тема – метод Сократа. Если очень кратко, то метод Сократа – это метод поиска истины путем ведения беседы, основанный на задавании последовательных, уточняющих вопросов. Он помогает собеседнику самостоятельно обнаружить противоречия в своих взглядах, избавиться от ложных убеждений и порождать истинное знание. Это именуется маевтикой. Основные составляющие метода – ирония. Сократ притворялся неосведомленным, побуждая собеседника активно формулировать мысли, что часто выявляло его необоснованную уверенность. Маевтика – повивальное искусство, помощь собеседнику в рождении истины в его собственном уме через вопросы, а не через прямое обучение. Индукция – переход от частных примеров к общему определению понятий. Как работает метод формулирования тезиса? Собеседник высказывает идею. Анализ. Сократ задает вопросы, выявляющие слабые места и противоречия. Переосмысление. Собеседник отказывается от ложного убеждения или уточняет его. Поиск истины. Через серию вопросов собеседник приходит к новому, более обоснованному пониманию. Метод Сократа активно используется в современном образовании для развития критического мышления, в коучинге и психотерапии. Теперь предлагаю разобрать метод Сократа более подробно. Метод Сократа – это форма диалога, в котором человек задает собеседнику вопросы и уточнения по какой-либо теме, пока тот не будет вынужден прийти к собственному выводу, или же его рассуждения рушатся, и он вынужден признать свое невежество. Метод начинается с общепринятых убеждений, в дальнейшем происходит анализ их посредством вопросов, чтобы определить их внутреннюю согласованность и соответствие другим убеждениям, тем самым приближая всех к истине. В модифицированном виде сегодня он используется в самых разных педагогических контекстах. Во второй половине V века до нашей эры софисты были учителями, специализировавшимися на использовании инструментов философии и риторики для развлечения, впечатления или убеждения аудитории принять точку зрения оратора. Сократ продвигал альтернативный метод обучения. Сократ начал участвовать в дискуссиях со своими соотечественниками-афинянами после того, как Дельфийский оракул утверждал, что в Греции нет человека мудрее Сократа. Сократ увидел в этом парадокс и начал использовать метод для решения своей загадки. Диоген Лаэртский, однако, писал, что метод Сократа изобрел Протагор. Платон, как известно, формализовал стиль Сократа в прозе, представил Сократа как любопытного, вопрошающего в некоторых из своих ранних диалогов, таких как Евтифрон и Ион. Эллинхус – это древнегреческий метод диалектической аргументации и опровержения, центральный метод метода Сократа. Он используется для проверки утверждений на логическую согласованность и выявления скрытых противоречий в убеждениях собеседника. Как работает метод? Сократ использовал Эллинхус не для того, чтобы навязать свое мнение, а для того, чтобы очистить разум собеседника от ложных знаний. Классическая структура состоит из следующих шагов. Первое. Тезис. Собеседник выдвигает утверждение или моральную позицию. Например, мужество – это стойкость души. Второе. Согласие. Сократ получает согласие собеседника на ряд других дополнительных предположений. Например, мужество – это хорошо, или безрассудная стойкость – это плохо. Опровержение. Третье. Сократ логически доказывает, что эти дополнительные предположения противоречат первоначальному тезису.
Четвертое – апория. Собеседник осознает, что его изначальная точка зрения была ошибочной и погружается в состояние интеллектуального тупика – апории. Философское значение. Основная цель Эллинхуса – поиск истины через отрицание, доказывающий, что собеседник не знает того, о чем он говорил, с уверенностью. Круг Сократа – это педагогический подход, основанный на методе Сократа, использующий диалогический подход для понимания информации в тексте. Его систематическая процедура используется для изучения текста посредством вопросов и ответов, основанных на убеждении, что все новые знания связаны с предыдущими знаниями, что все мышление возникает из задавания вопросов, и что один вопрос должен привести к задаванию дальнейших вопросов. Круг Сократа – это не дебаты. Цель этой деятельности – заставить участников работать вместе, чтобы построить смысл и прийти к ответу, а не для того, чтобы один участник или одна группа выиграли спор. Этот подход основан на убеждении, что участники стремятся к более глубокому пониманию концепции в тексте посредством вдумчивого диалога, а не запоминания предоставленной им информации. Часто группу участников делят на два пересекающихся кольца для детального разбора кейса, проблемы или текста. Внутренний круг. Участники ведут активный диалог, аргументируют свою позицию, задают вопросы оппонентам и приходят к общему пониманию. Внешний круг. Наблюдатели. Они внимательно слушают дискуссию, не перебивая, фиксируют сильные аргументы и по завершении делятся обратной связью с внутренним кругом. В основе методики лежит знаменитая фраза Сократа «Я знаю, что ничего не знаю». Сам философ объяснял свои знания через два круга. Внутренний маленький круг – то, что знает человек. Внешний большой круг – то, чего он не знает. Смысл в том, что по мере расширения зоны знаний увеличивается и граница соприкосновения с тем, чего мы еще не знаем. Осознание этого факта стимулирует непрерывное познание. Главные принципы сократической беседы – совместный поиск истины. Участники не пытаются побеждать в споре, а сообща исследуют предмет, чтобы прийти к единому ответу. Отсутствие догм. Ведущий или модератор направляет беседу вопросами, а не транслирует готовую информацию. Опора на опыт. Новые знания наслаиваются на то, что участники уже знают по теме, заставляя их переосмыслить свой опыт. Метод Сократа в форме сократовского вопроса был адаптирован для психотерапии. Наиболее заметно это в логотерапии, рационально-эмотивной поведенческой терапии, когнитивной терапии и терапии реальности. Он может использоваться для прояснения смысла, чувств и последствий, а также для постепенного раскрытия понимания или исследования альтернативных действий. Метод Сократа также недавно вдохновил на создание новой формы прикладной философии, называемой философским консультированием.